Как ты думаешь, я папу больше люблю или папа меня больше любит? Папа? Папа? Почему ты так думаешь? Вот он, знаешь что? Знаешь почему? Почему? Он тебе все покупает был. Что это? Еще что? Меня родил. Тебя родил? Папа тебя родил? Нет, ты. Почему ты думаешь, что папа? Дай мне шишек. Почему ты думаешь, что папа? Потому что из-за того, что вы спали, там Угу. с папой, из-за того, что ты спала с папой, я родился Мика и Латик. Я не поняла. Спокойно. Ты увидел? Да, если спать этот, ну тогда. Да? А что ты такие видео смотришь? Что? Про Нет, спать. просто смотрю, как родить ребенка.